Ну вот мы установили наш камин и нашу елочку в комнату, мышонка, и попробуем подключить вот с помощью таких вот розеточек елочку. Нет, давайте вначале попробуем камин подключить. Так. Вот у нас загорелся камин. Так. И подключим елочку. Но провода еще пока идут по верху, я их не продевала. И вот елочка у нас загорелась. Вот таким образом. Здесь у меня нет сверху потолка пока еще. Вот, для того, чтобы удобнее было снимать, все расставлять. Вот, ну, в общем, вот так вот у нас работает. Все работает, все красиво. Все, испытания прошли успешно.